Мы приехали на какое-то место, где производят сидр. Такой дом прикольный. У нас небольшая экскурсия по Лонгвилл Хаус. Это где выращивают вот такие яблоки и делают из них сидр. Мы прикупили пару бутылок. Игорь продегустировал их тут. Говорит, очень вкусно. Вечером попробую и я. Такая тут красота. Такие ряды ровненькие, красивых яблонь. Ходим, гуляем по территории хозяйства этого интересного дома по производству сидра. Здесь вот такая ферма, или как ее назвать, с предупреждением, что тут на вашу ответственность можете ходить. Парень, который мне все показывал, говорит, можете ходить где хотите. Вот мы и ходим, гуляем. Тут какое-то все такое строительное и хозяйственные какие-то помещения. Такая вокруг дома территория с цветочками красивыми. Собачка вот пришла. Такой дом, которому больше 150 лет. Как тебя зовут, друг? Ох ты какой! Ух ты какой! Ух ты какой! Домашний. Такой прям ласковый. Ты мои руки лижешь? У меня ничего нет. Здесь у дома такой парк, сад, как его называют, гарден. Но что-то тут особых цветов цветущих не видно. Но тем не менее выглядит симпатично. Так вот примерно выглядит. Пальмы вон даже растут в саду. Ирландия с пальмами. Все что угодно. Парень, который тут все рассказывал, сказал, что они раньше пытались даже вино тут делать. Это было забавно, конечно, услышать про ирландское вино. Но потом сказал, что это вино не очень хорошим получалось. И они решили переключиться на сидр. И вот насадили яблоневых садов. И теперь делают сидр. Городок Маллоу называется. Ехали на его улице. Что-то какие-то пробки. Храмы, кладбища. Как тебе дороги ирландские? Прекрасно.
жестковатые бывают. А движение по другой стороне дороги. Да я уже привыкла. Дома бы не затупить, когда вернусь. Перестраиваться теперь дома придется. Ага. Подъезжаем к скале Кашель. Выглядит, конечно, здорово вот эта вот дорога. Вон он такой возвышается, прям шикарный замок. Мы подходим к развалившемуся аббатству. Здесь во время ходьбы нужно смотреть под ноги, иначе рискуешь вляпаться. С другой стороны замок, не замок, развалины, руины, наверное, да? Кашель называется. Скала Кашель. Скала. Мы надеемся, что весь кашель наш останется в этом замке. Мы подошли поближе к развалинам аббатства, чтобы было лучше видно. Это руины аббатства. Давно я хотел увидеть замок Кашель, Кашель-Рок. И вот он передо мной во всей красе. Вид отсюда, конечно, обалденный. Зеленый холм и такая махина мрачная над ним. Круто. Красота требует жертв. И чтобы красиво снять замок, мне пришлось тут перелазить через забор какого-то овечьего выпаса, какую-то грязь залазить, а потом уже оттуда искать красивые локации. Но он того стоит. Необычайно красивый замок. Сочетание мрачности, зелени просто великолепно выглядит. Наверное, один из самых красивых замков, что я видел. А я видел много замков. Натовская военщина навстречу нам пронеслась. Еще одна натовская военщина едет. Через 500 метров поверните направо. Какой-то совершенно необычный для Ирландии пейзаж. Елки, такие лысые горы, поросшие, по-моему, этим. Да, кстати, это же этот вереск, да. Вот, как в Шотландии, похоже. Вересковые пустоши. Точно. Необычно, да. Пока мы такого пейзажа, сколько проехали по Ирландии, не видели. Спускаемся в долину такую живописную. В общем, приехали мы в нашу следующую остановку недалеко от Глендалох. Приехали в гостевой дом. Хозяев дома не оказалось, все закрыто. Собачка только у входа лежит. Позвонили в дверь, никто не открывает. В двери записка, что звоните по такому-то номеру. Я набрал смс-ку. Ответа нет. Звонить что-то как-то и дорого, и
как-то непонятно. Ну, пошли в соседний домик, постучались, там соседи нас спустили, сказали, сейчас позвоним, разберемся с ситуацией. Такие немолодая пара, садили нас на диван, пообщались, порасспрашивали нас. Хозяйка позвонила, и через 5 минут приехал хозяин нашего отеля и впустил нас. Вот такой вот уютный номер, такой приятный. Дал нам номер лучше, чем который мы бронировали, с собственной ванной комнатой. Такой вот номер, очень даже ничего. Так что сегодня мы здесь отдыхаем. Завтра с утра заказали завтрак. Наташа взяла полный ирландский завтрак, наверное. Да, мне придется его взять. А я себе поридж взял, так что я пориджем наемся. Будешь доедать мои. Да, вот здесь такая ванная комната. Интересно, тут смеситель человеческий, не двойной. У нашего дома такой внутренний двор с газоном, с прудиком, с маленьким. Водопад тут даже целый есть. Вот вдалеке видно крыша нашего дома. Тут такой маленький домик. Летом, наверное, там кровать. Кто-то живет, наверное. Такой двор большой. Такая детская типа площадка. И такой забор из какой-то подобной растительности. вот с такими воротами Вырезанными. вырезанными. Дерево с прищепками. Сушилка. Такой задний двор. Вот там камин, наверное, есть. Они топят Камин? дровами. Или что? А, ну вот дрова, да, есть дрова. А что-то трубы не видать. Вот в этом домике нас приютили на время соседи, пока разыскивали хозяина нашего дома. Здесь мы посидели. Там у них такая собачка классная дома. Вот их машина, а вон там наша машина стоит. Сейчас мы наберем еды из своей машины, которую купили в Лидле. Будем есть и пить. Будем... А, да, мы же еще купили сидр крутой. В сидровом доме. И будем пить сидр и кушать. Это будет наш ужин. А за окном тем временем вот такой сильный ирландский дождь. Мы вовремя приехали в свои апартаменты. Сейчас бы ехали под таким дождем. Приятного мало. Ирландская погода во всей своей красе. Наш ужин Birchdale House. Сидр, авокадо, курица, фруктовый салатик. Еще бутылочка сидра у меня крепкого осталась. Сейчас я ее буду пить. Наташа уже улеглась. С Кадиком обнимается. Я там уже поставил на зарядке все наши гаджеты. Или почти все. Скоро будем ложиться спать. Всем спокойной ночи. Идем смотреть Глендалох. Выбрали оранжевый маршрут. Начинаем наш путь вот с этого места. И вон туда. Пришли к монастырю старому Глендалоха. Сейчас пойдем по нему походим. Такое здесь древнее кладбище. Остроконечная ирландская башня древняя. Очень древнее место. Отсюда
христианство по Ирландии начало распространяться, насколько я помню. Туристов еще мало, не наехали автобусами. А так здесь очень много всегда народу. Мы утром рано приехали. Пока еще мало людей. Такие здесь древние захоронения. Сам монастырь. Развалины самой большой в Ирландии раннехристианской церкви. Кафедральный собор целый был. Постройка 1214 года. Здесь какие-то свежие вроде захоронения. Идем в Глендалохе по оранжевому маршруту. Потихонечку поднимаемся в гору. Что-то нас разжарило. Наташа, вон как капуста уже все разделась. Жарко стало. Кадик, он с нами сидит. Вот такой вид тут сверху сейчас. Лес, конечно, сказочный. Весь такой замшелый. У нас в Сибири таких лесов нет. Идем дальше. По маршруту такие заросли вереска. Вот, когда он цветет, тут все сиреневое. Красиво, наверное, очень. И вот такой вид сверху открывается. Красивый. Долина такая. Идем пока дальше. Вот по этой дороге. И вон туда дальше. Мы остановились немного передохнуть. Вот с таким видом вниз на башню древнюю, кладбище, где мы в самом начале гуляли. Вид, конечно, шикарный. Мы дошли на своем пути до такого вида на озеро. И вот Наташа уже села, отдыхает. И такой открывается шикарнейший вид. Красота. Глендалох во всей красе. Какое-то озеро прямоугольного размера. Странное. Ну, такая форма у него интересная. О, в такой долине горной. Классно. Вот белый маршрут вокруг этой... Группа местной школоты идет тусить. Забавные такие. С зонтом на башке. Вон одна девица там. Hello guys! Hello! Hello. Hold on a bit longer. We could have had a bigger mortgage and bought a better house, you know, and not moving in.
Мы подходим к верхнему озеру. Уже близится конец нашего пути. Такой вот здесь кадик с нами. Не потерялся. Мы его не съели. Мы его Ты его не сородичи. съел. Вчера я 4 его сородича вечером за ужином съел. А он все равно улыбается. Да, такой здесь вид. Шикарный. Кто тут у нас? Авокадо. Мы идем вдоль нижнего берега. Нижнего озера, вернее. Уже идем к концу нашего трейла оранжевого по Глендалох. Здесь такие овечки пасутся. И это нижнее озеро.